Задача сводится к тому, чтобы разобрать часть панели и добраться до мотора электроусилителя, чтобы заменить вот эту эластичную муфту. У меня был небольшой ее износ, но это уже довольно сильный шум вызывало. Нас посмотрел много видео, где говорится, что вот с 3 буквами F на конце это уже модифицированная эта муфта, и она должна дольше отходить. И большинство этих роликов рекомендует полностью всю колонку открутить, все гайки и подвесить ее на чем-то. Но это ошибочное, направление, потому что потом, когда начинаешь собирать, очень сложно ее помогать приходится себе ногами, чтобы поставить ее снизу, придержать и надеть на эти гайки. И обратил уже внимание, когда это сделал, что можно было оставить ее висеть на правой гайке, и это полностью позволило бы повернуть часть этого электроусилителя на оси штока на кардане и получить доступ к этому мотору. Поэтому вот сейчас ролики будут дальше. Посмотрите, это я уже при сборке записал, как можно ее оставить висеть и получить доступ к мотору, зато будет очень легко потом обратно ее вставлять. При этом задний болт, задний винт уже будет вставлять намного легче, когда она останется у тебя висеть на одной гайке. Снять минусовую клемму. Оттянуть уплотнительную резинку, отстегнуть крышку и выкрутить вот здесь 2 винта, которые держат боковую, в смысле нижнюю крышку. Откручиваются 2 вот этих шурупа, снимается, я уже ее снял, снимается крышка, и с нее вынимается диагностический разъем по краям, 2 защелки. Снимается отсюда. Провод диагностического разъема зажать клипсу, которая его фиксирует, и снять, чтобы он был в свободном положении. Открутить 2 болта слева и справа, просто повернув руль. И 1 болт вот здесь снизу. И отщелкнуть верхнюю от нижней крышки, они просто отщелкиваются вот в этой части. Потянуть за пластик, за вот этот, и просто выдернуть и извлечь верхнюю крышку защитного кожуха. Открутить 3 винта, которые крепят подушку безопасности. Разъем подушки сверху, вот этот фиксатор оттягивается вправо, белый, и вытягивается разъем. После подушки откручивается один этот шуруп и вынимается весь воздуховод, вот этот пластиковый. Разъемы из электроусилителя вытягивается синий фиксатор, потом нажимается сверху и достается. Здесь снизу прожим стандартный. Перед тем, как снимать датчик ступа, сфотографируйте обязательно. Значит, скоба это имеет сзади 2 усика, их сжимаете, вытягиваете на себя и потом против часовой стрелки поворачиваете этот датчик, и все, и он вынимается вверх. Но чтобы не ловить расстояние, обязательно размер вот этот вот сфотографируйте. Он 3 миллиметра вжимается, и это уже контакт. Когда будете датчик вставлять, он имеет вот эти боковые насечки, и когда его по часовой стрелке поворачиваешь, он двигается, выдвигается. Поэтому его нужно чуть глубже поместить. И когда поворачиваешь его вправо по часовой, он защелкивается и поднимается вверх. В общем, это будет возможно попасть. Защелка имеет сзади 2 вот этих усика, которые нужно сомкнуть друг к другу для того, чтобы она вышла вправо. После этого поворачиваете влево датчик, он отщелкивается. Вот это защелка. Открутить 3 гайки на 10 колодка предохранителей и внимательно с левой гайкой, чтобы, как я, потом не доставать ее из порога, потому что она падает за проводку и закатывается в порог. Рулевую колонку откручиваете и оставляете на правой гайке, чтобы витка 3 там было. И уже в этом положении, когда откручена левая гайка,
мотор полностью выходит из, центральный болт колонки и поворачивается. И если снята панель предохранителей, то полностью доступен для снятия, значит, сам привод. Откручиваем черные болты. Когда откручены все гайки, правая гайка колонки на 3 нитках осталась, можно выкручивать болт центральный, который держит весь механизм усилителя. Он прямо за лягушкой находится. Болт 14. Если гайки на 12 рулевой колонки, то там болт на 14. Его выкручиваем, и можно всю колонку приподнять. Там есть штырь, который удерживает ее в проушине. Этот штырь выходит, и все, и она будет на валу спокойно крутиться. И ее поворачиваем на валу, чтобы мотор сориентировался вниз. Выкручиваем 3 черных болта, торкс на 30. Вот, и получается доступ к этой муфте. Муфту сажаем на... все зачистить здесь, конечно. Вот, и силиконовой смазкой. Я вот такой воспользовался. Никакие другие, чтобы не разрушило эту резинку. Силикон он нейтрален. Вот. И это поможет просто вставлять ее. Потому что здесь края, вот эти, они острые. В принципе, они и повреждают эту резинку, муфту. Потому что она, получается, вот этими соединениями перекрывается до середины. То есть оно не вплотную, а до середины. И поэтому такое разрушающее воздействие оказывает. По-нормальному, конечно, можно было бы торцануть поверхность эту, чтобы она села плотнее, и эти все соединения сомкнулись, там с небольшим зазором. Но это на совести, конечно, производителя. Сама резинка, вот оно видно, где воздействие, вот ее разрушающее было. То есть получается, что перекрытие идет, половина только этой муфты работает. То есть практически, если бы вся поверхность работала, она намного дольше жила. Наверное, если такое еще раз произойдет, так и поступлю. А сейчас оставлю просто на этой новой. Вот. Отличий. Я не нашел никаких отличий в этих резинках. Только что вот родная была заливка посередине, а здесь уже отверстие. Все, вот, наверное, пожалуй. Да, затянул, болты затягивал. Черные болты торкс 30 затянул на 15 ньютонов. Гайки, которые крепят рулевую колонку, затянул с 20 ньютонами. Болт центральный, который в проушине, затянул с 30 ньютонами и посадил его на синий герметик. Хоть там и есть гравер, но этот болт, не вижу какой-то необходимости, он выкрутится без проблем. Чтобы расслабился и там что-то дребезжало, не хотелось бы. Все, всем хорошего, бесшумного электроусилителя.